года принял закон об экстренной медицинской помощи, который предусматривает создание, функционирование и развитие единой экстренной помощи населению. Хочу обратить депутатов городского совета, горожан на этот момент. На сегодня завершено проведение всех этапов передачи отделения скорой помощи городской больницы в состав Центра экстренной помощи и медицинных катастроф Харьковской областной клинической больницы. Имущество нашего отделения передано на баланс областной больницы. Здание, транспорт в аренду. Медработники в целом составят, в полном составе переданы в штат областной больницы. С 1 января 2013 года все вызова, как и ранее, будут обслуживаться бригадами экстренной медицинской помощи по единому телефонному номеру 103 или единому телефонному номеру системы экстренной медицинской помощи 112. Реализация этого закона повысит качество и оперативность представления экстренной, предоставления экстренной предоставления медицинской помощи, в том числе во время, время чрезвычайной ситуации и ликвидации их последствий. Норматив доступ доступность экстренной медицинской помощи для населения: 10 минут по городу и 20 минут в сельской в сельской местности. В связи с реформированием санит...